привет, с вами мистер Фин. И помните, я вам обещал ролик показать на машине. И сейчас я вам покажу. Вот эта машина. Смотрите, как я буду на деревне катать. Я стопчу этот год. А вам, я стопчу ваши грядки. Поняли, зрители? Я вас ненавижу. Свинки. Это мои свинки. Короче, вот так он и едет. Улетел. Хотя нет. Дальше. Дальше там есть такой самолет. Самый первый, а потом с этих может вылететь. Из этих может вылететь майнкрафт. Вот. Посмотрите. Там есть зелень. И там вот здесь пусто, а вот там не пусто. А вот здесь есть это. Куда? Короче, на этом можно закончить. С вами был мистер Фин. Всем удачи, всем пока. Ставьте лайки.